Знакомое место. Кто ты? Что ты наделал? Ты так спрашиваешь, будто я бродяга, которому не место в этом дворце. Знаешь же, что я сын царя Шарамана и брат принца Малика, который правит здесь от имени нашего отца. Я не ищу никакую армию. Меня послали сюда учиться у моего брата, чтобы однажды я стал великим правителем, подобным ему. Когда-то эта земля была сердцем Соломонова царства. Легенда гласит, что здесь скрывается тайна, которую мы поклялись защищать. Наверное, поэтому наши соседи постоянно совершают набеги на крепость. Малику Славному своей доблестью поручили возглавить здешнее войско, чтобы устрашить врагов. Но даже славы Малика оказалось недостаточно.